подвижники. И тем не менее, пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал им, это из достоверного хадиса. Он сказал им, я вижу то, чего вы не видите, и слышу то, чего вы не слышите. Он сказал им, поистине небеса скрипят, и у них есть причины скрипеть. Небеса скрипят. Вот иной раз большой вес давит на что-то, и предмет начинает скрипеть, трещит под тяжестью веса. И пророк Аллаха говорил сахабам, что небеса скрипят, и у них есть причины скрипеть. Пророк Аллаха сказал сахабам, нет свободного места на всех небесах, нет свободного места и в 4 пальца, потому что там повсюду находятся ангелы в земном поклоне Аллаху.